Ползет. А, мое будет. Эй, колючка! Что это у тебя? Да вот тушканчик. Это моя. Мое. Может, это мой хвост? Ну, у тебя же есть хвост. Запасной. А зачем запасной хвост? О, смотри, это рисовалка. Рисовалка! Веревку рисовалка прозвал! Хухвора! Это веревка? Не рисовалка! Эх ты! Колючка дремучая! Говорю, веревка! Значит, веревка! И веревками и рисуют. Уж я-то на своем веку насмотрелась. А она нужна для заворачивания. Вот. Там же нора, так и до беды недалеко. Да какой? Сам не понимаешь. Эй, вы долго собираетесь рассуждать-то? А ну-ка, размотайте. Ах, ну. Придумал. Веревка нужна, чтобы сделать вертелку. Ну нет, уж вертите сами. Ишь ты. Каждая вещь для чего-нибудь нужна. Она нужна, чтобы сделать спотыкалку. Ты что? Ничего умнее не придумал. Черепаха упадет, а там нора. Нора, надоел. Вы что, малыши, ссоритесь? А? Тарры! Спорят, зачем веревка нужна? Какая веревка? Вот это! Он говорит, что она для спотыкалки. Нет, веревка нужна тому... кто хочет путешествовать. Так никогда не собьешься с пути. А главное, она поможет найти дорогу назад. Ха-ха! По-вашему, нужно везде веревки протянуть? Зачем везде? Я ведь здесь путешествую. А я другое придумал. И я придумал. Это моя веревка. Я нашел. Отдай! Жадина! Это всех не веревка. Я придумал, зачем она нужна.
Все равно, я лучше тебя придумываю. Не веришь? Не веришь? Смотри туда. Ой, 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 ой. А где тушканчик? Я же предупреждал. Я так и знал, что кто-нибудь свалится. Помогите, помогите мне. Надо что-то придумать. Какие будут предложения, а? Давайте спустим туда черепаху. Тушканчик взберется на нее, а потом... А потом будем размышлять, как вытащить черепаху. Вы что, уснули, что ли? Совсем наоборот. Я размышляю. А ежик раздумывает. А черепаха заснула. Я не уснула. Я думаю, что тушканчика можно вытащить за его длинный хвост. Правильно! Зря стараетесь. Нора глубокая, а хвост у него короткий. А у него запасной есть. Веревка, что ли? Ой, ой, вытащите меня отсюда поскорее. Да, я про веревку и говорю. Браво! Тащи его сюда! Молодец! Я понял. Оказывается, весь секрет не в веревке, а в смекалке. В дружбе. Слово дружба славится в древности седой. Одному не справиться ни с какой бедой. За друзей в ответе верные друзья. Жить на белом свете одному нельзя. За друзей в ответе верные друзья. Верные друзья! Так уж все устроено, так заведено. Справимся с бедою мы, если заодно. За друзей в ответе верные друзья. Жить на белом свете одному нельзя. За друзей в ответе.